Эй, с вами снова Эверлей. И сегодня я в поезде еду. Не знаю, если хочешь, иди выйди на улицу. Пойдешь? Просто постоишь около вагона. Да, или без нас не пойдет. Конечно, не пойду. Вот такой ребенок. К мамке на юбке привязанной. Не пойду я одна на улицу. Красиво. Кстати, мы сейчас в Сургуте. Ты его снимаешь, что ли? Я еду с мамой и с братиком. Успокойся. Я это тут подумала, ты же ждешь ничего. С мамой и братиком еду в поезде. Сейчас мы стоим. Да и просто это что-то Елена мне тут показала в этом, ну там мультяшную какую-то девочку. Ну, у меня тут зарядки осталось немного, так что я немножко сейчас сниму. Я до этого... Мне, наверное, там осталось, не знаю, 1 или 2%, так что я, наверное, сделаю это видео коротеньким и, наверное, закончу. Может, свяжет нам шарф и шапочку. Ладно, потом еще что-нибудь сниму в поезде. Кстати, сейчас 21-е. Надеюсь, я сейчас успею положить это все. Ладно. С вами, как всегда, была Эверлей. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.